Наталья Анатольевна, вот столько у вас уже выпускников. Как вам удается вот столько детей с родителями, отношения какие-то, костюмы, музыка, постановка танцев? Всех любим, всех принимаем. Отбора у нас нет как такового. Желающие все к нам приходят. И я чувствую, что сейчас просто большой крен пошел и в народную хореографию. Прям конкретно приводят детишек и говорят, что мы хотим заниматься народным танцем. И это радует. Вот знаете, приезжаешь в Турцию. Это здорово, конечно. У них зазвучала турецкая музыка. Повара там от своего ляля-кебаба отрываются, эти официанты, и все начинают танцевать. И мы соскакиваем с лежанок со своих, и вместе с ними пристраиваемся в эту национальную штуку. И так хочется, чтобы у нас вот это вот было. Почему-то мы немножко зажаты вот в проявлении своей народной культуры. Я должен заметить, что все, кто принимает участие в хореографии, вот в коллективах подобного рода, красивые, стройные, на них приятно посмотреть. И я должен сказать, что во всем мире наши девчонки самые красивые. Это Почему? точно. Потому что танцуют, поют, играют на гармониях. Значит, вот народное творчество. Внутренняя строит культура, вообще человека, воспитание строит человека, вообще воспитание человека, вот казалось бы, вот от до любого вида деятельности творческой накладывает отпечаток. Владимир Викторович, вот работа аккомпаниатором в танцевальном коллективе. Ну вот я знаю, что это за работа. Это очень тяжелая работа. Это одинаковые темпы, это постоянные повторения, это разминки, тренажи различные. Это очень серьезная работа. Как вам в этом коллективе живется? Ну, я в коллективе человек новый, проработал 2 года всего. А вообще всю сознательную жизнь свою я отработал в колледже культуры на Горького, на кафедре хореографии, где выпускают вот таких прекрасных педагогов. Специалистов, да. У нас много в городе прекрасных руководителей, Да, коллективов. Ну вот один из ярких представителей. И пока у нее пятки горят, душа горит, сердечко бьется, наша хореография в эстет-центре не умрет. Это здорово. Ну, по поводу работы концертмейстера, мне просто становится обидно за то, что молодежь, ребята заканчивают вузы, заканчивают учебные заведения профессиональные, а на хореографию концертмейстерами не стремятся. Мне это нравилось и нравится до сих пор. Я думаю, что здесь стану тоже родным в этом коллективе, в Барабушках. Уже становлюсь. Его заслушаешься, на самом деле. Иногда вот занятия ведешь, и просто забываешь, что ты находишься на уроке, что у тебя дети где-то там на ковриках лежат, и что-то делаешь, начинаешь музыку слушать, и потом просто поворачиваешься, респект свой. Поразило меня то, что огромное количество концертов. Ну, филармония детская. Да. Филармония. Мы иногда не успеваем даже подготовить номера, потому что уже заказы, заявки на концерты, и вот все это, ну, просто. И различные конкурсы, поездки с детьми. Это все только, я считаю, руководитель Наталья Анатольевна. Энергетика ее такая, ну, как и у всех руководителей, они все горят. Гляжу в озера синие,
В полях ромашки рву, зову тебя, Россию, единственной зову. Спроси, переспроси меня, милее нет земли. Меня здесь русским именем когда-то нарекли. Гляжу в озера синие, в полях ромашки рву. Зову тебя, Россию, единственной зову. Не знаю счастья большего, чем жить одной судьбой, грустить с тобой, земля моя. И праздновать с Ну, с девушками хотел поговорить немножко. Перед этим я хочу рассказать случай, напомнить. Вот о совместном творчестве у нас уже шла речь. И вот совсем недавно приезжал, когда коллектив из Москвы, «Россияночка». И мы сделали для них сюрприз, совместный номер, шутливый такой номер. Ну и нам нужна была девушка, которая в русском стиле бы могла сплясать фрагмент. Сходу, Да, причем сходу, симпровизировать. фрагмент. Пришла к нам Арина Гридасова. И сходу прямо все сделала, все, что от нее было. Яркий такой концертный вот прямо номер самостоятельный. Причем исполнители номера не ожидали, они этого не знали. Москвичи, да? Да. Это был Сережа сюрприз Ижукин большой. и Людмила Людмила Весельская. Весельская. Фигурочка, красивая фигурочка, все равно на тебя добьюсь. Или в речке утоплюсь. Нюрка, красивая фигурочка, все равно на тебя добьюсь. Или в речке утоплюсь. Арина, как вы отреагировали вот на это предложение? Ну, я всегда за концерты. Это же очень интересный опыт. Мне очень понравилось танцевать именно под живую музыку, под живые песни. Это такой эмоциональный выплеск. Наталья Анатольевна, у вас очень много поездок, я знаю. И у вас вот свой журналист, который освещает все эти Да, вот мероприятия. Соня, где ты уже была вот с коллективом? В каких городах? Самая первая наша поездка была в Москву. Мы были еще тогда очень маленькими. И эта поездка нам запомнилась очень сильно. Кубки нам дали, мы выиграли первые места. Это просто поразило нас и дало какой-то стимул заниматься дальше и добиваться чего-либо. Потом мы съездили в Питер, побывали в Казани, в Уфе. Также в этом году покорили Казахстан, привезли оттуда все первые места за все наши номинации. Также, В Астане были, да? да. Также мы летом 2014 года ездили в Анапу, в поселок Суко, где проходил фестиваль «Я вхожу в мир искусств». Наши старшие подарили нам эту поездку, и мы им очень за это благодарны, потому что мы не только прекрасно отдохнули, но и получили безграничный восторг от этой поездки. Конечно, маленькие приходят, они смотрят, у нас вот кубков полно стоит. Родители уже смотрят, да, в этот коллектив надо привести ребенка. И потом сами уже Там уже предлагают. целый музей, наверное, да, Да, с целый наградами. музей. Вот Давайте здорово. поедем. Конечно, это дает очень большой, как Сонечка сказала, заряд. Помимо того, что я всегда призываю, берите в руки гармонь, баян, танцуйте, пляшите, ходите в коллективы. Это интересно, это главное. Настя, а вот когда вы едете, ты уже ездила с коллективом в поездки Да, какие-то? я в коллективе 4 лет. Вы, наверное, целый вагон, да, выкупаете? Занимаетесь. Иногда в поезде мы, когда едем, мы собираемся на вечерний огонек, Ага. поем песни, рассказываем какие-то истории жизни, пьем чай. Очень все интересно проходит. Молодцы. Василиса, вот тебя хочу, знаешь, что спросить? Ну вот участие в таком коллективе предполагает, естественно, расходы финансовые, я имею в виду деньги, которые нужно вкладывать в костюмы, в обувь, и это немалые деньги.
Вот в этом плане вот родители как относятся? Они поддерживают тебя, говорят, никаких вопросов? Или по-разному бывает? Зачем тебе это надо? Нет, родители всегда поддерживали, когда они меня привели в этот ансамбль, они вообще с Ты давно? удовольствием. Да, в 4 года меня привели в Тоже этот в 4 ансамбль. года. И они были очень рады, что это будет именно народный танец. То есть всегда родители и на выступления приходят, и в костюмах помогают. То есть в чем вообще особенность нашего, мне кажется, коллектива? Это то, что наши родители принимают огромное участие. Да, Они шьют это костюмы. То есть, несомненно. например, у нас идет репетиция, а родители сидят, не знаю, там купальники расшивают или еще что-то. И поэтому всегда вот такая вот поддержка, это очень важно. Вот об этом бы фильм снять надо, да? Идет репетиция, а родители сидят и что-то шьют. Шьют, да. Ой, такая Многочасовой. красивая картинка. Да, вот это дорого стоит, когда вот единая действительно семья, единый коллектив, и каждый переживает друг за друга, и каждый болеет друг за друга.